Хотел снять, что в Севастополе почетные граждане, даже если что-то поменялось, то никто не вычеркивает. Вот. Оказалось, наверное, вычеркивают, но это я буду искать. Вроде и Кучма был почетным гражданином. Вон Заика Касатонов, Заика Калядин. То есть похоже, что Кучму таки вычеркнули из почетных граждан Севастополя. Хотя вот как раз хотел показать, что до 17-го года тоже все сохранились граждане. Ну это я узнаю, как так получилось, в какой последовательности и был ли Кучма почетным гражданином Севастополя.